Всем привет! Сегодня будет поездка на маршрутке БАЗ-2215, именуемый как Дельфин, на маршрутке 5. Знаешь, когда я буду фоткаться с троликом? Когда будет школа. Что? Звук обычный звук какого обычный согласен там могли быть пердящие. Но вот, судя по всему, тут такие и стоят. Ничем не отличается. Обшивка от Богдана. Обшивка от Богдана. Троллейбуса. Да? подобие, как в 327-м, да? да? Куда мы едем? Или до Макдональдса можем, или до конечной. Давай до Мака. А как же? А как же без этого? компания будет там. Тем более время очень много. Я сниму. сниму я. Остановился Юзик. Через светло. Стоїт. Так я хочу спеціально для подписчиков. Нет, нет, так скажи сейчас. Будет в Таращанському району дуже позло, що через виключення світла навіть тролейбуси зупиняється, так що усилий. Вся надія Таращанського району, но цей маленький бусик. Або на Богдани і рути. Як, наприклад, ось нещодавно проїхавшись. Ілі вщина Андрій 26. Що теж реально. Зате в Києві, коли відключає світло, тролейбуси все ще їздять. Що дуже дивно. Так? І не міняйте або автобуси. Спокійно їздять. Такі маршрутки колись в Києві їздили на моєму 587-му маршруті. Але зараз там їздять Богдани Ану 91, — тільки якщо 487 відмінили, то 587-му там просто замінили маршрутки і тепер там їздять Богдани Ану 91, Ану 92 та Атаман Ану 92. Буває, що Атамановська морда. Але краще реальний атаман, аніж атамановська морда. Реально таке бачиш атамановська морда. Але це краще, ніж те, що на трісі у Боярсі каталися. Ну ось бачиш. О, вони сядуть. Підсядуть зараз в день. Два. Mm. Люди в Голливуде. Кого я тут вижу? <звук> Прикол в том, что до Якинави и накатался на дельфинах. Едем <звук> Я хотел отбытие снять. Да, А там с ним... Он, он отправляется? От Радуны. он же по уедет. едет. Радуна чуть-чуть.

Не, эпизод есть й какой-то. Ого. Кстати, по поводу дельфина. Там еще был один с квадратными фарами. А еще знаешь, где мог и видеть дельфинов? Знаешь, маршрут контрактова площадь получается абсолютно они там ездили. У меня там табличка осталась, 451. Это, я... это 451? Я, да, я, 451 -я, я помню это время. А сейчас знаешь, что на 451 ездила Артем? Да. Богдана 92. Да.

Артем, хоть это и дельфин, но мы рвемся даже быстрее, чем в 92-м Богдане. Как это понять, Артем? не пердицы. Звуки. Этого они быстрее есть. Кстати, мой первый ага. угу. именно на базе не yeah. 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 в базе, yeah. в базе, yeah. в базе yeah. я имею в виду

звуки немного отличаются от рота. От рута Nex, например. Не Нет. Кстати, уже на ротке проже третий а. Автобус. Ты думаешь, он тут уходит? Ну, чем? а, а где Гриша и Максим? Неужели и на Троузе, которая... они на Клаузе катаются? Они на Вольво пошли. На, на 11 да. Слава Богу, я не пошел. Потом, когда на электричку будем идти, можно будет, как раз на Вольво подъехать. Можно и, и на, на Ротке. Можно на Ротке просто сказать, э, в каком вагоне мы будем. Дянь и Дженя. С, Сказав бортой номер электрички и вагон. А так он не нас найдут. Ну, не Кстати, ладно. а это нормально, что у меня тени в поездках? Или нет? Ну, на Ютубе не думаю, что из этого отклонят. Ну да.

тактический. Почему вольф от отличается? Это как фуникюлер, это фуникюлер, трамвай это трамвай. Фуникюлер это работает, трамвай. Егор. А. а Я надеюсь, что... И на я, я и не разрешаю. А девушка три шутки по соглашать не соглашался. Это полнопалый член своих отношений. А ты не забываешь, что из нее потом жена становится. Тем более. Особенно если ты планируешь не расставаться. Целый. Да ничего. Ничего, ничего. О! Оранжевый, желтый. Чего спадки хочется? Снимать хочется. А я думаю, потому что спадки хочется. Я надеюсь, сегодня таким мы проведем время. Сам знаешь, где? надеюсь, мы сейчас оболим эти секретные Блин, какая говно. третий нет блин 051 у тебя осте. я так понимаю по у у ускоренному маршруту едет то смотри как едут дралики смотри вот так они едут сверху видишь да не ну, уходит. Это там не сети, сеть, а маршрутка может ехать без нее. И автобусы. А трава еще и подпитаны к рельсам. Вот мы едем на роток. Потому что а там уже третий театр, поедем. Я бы хотел на песчаный. так и оставайся. Не кусай. А я буду уже заканчивать. Не люблю, когда ты... Кто бы да. говорил, найти найти к ты, Позняковский. Извини. Не обзевать. Да. нормально да. А смотри, в принципе уже нормально. Алло, да. я в пригороде. Приехали. В пригороде. Вот. Не, просто... Може да тези... Много по-големи.